девичья весна. За плечами Анны Дмитриевны Жижиной, ветерана войны из деревни Оленя Болот, длинная-предлинная жизнь. Однако в глазах убеленной седой женщины до сих пор ярко горят огоньки молодости. Той девичьей весны, Ани, Анюты, Аннушки, Анны. Аня, Анечка, цветочек мой, Анютины глазки. Так ласково называла меня мама, простая деревенская женщина. Жили мы в деревушке Подгород, что стояла недалеко от Костина. Сегодня это место уже заросло лесом, а люди в моей родной деревне жили добрые и веселые. Не было ни одного парня, который бы не играл на гармошке. И на деревенских гуляниях, и на работе, какой бы тяжелой она ни была, наши мамы любили петь песни. А мы, малышки, изо всех сил старались подпевать взрослым. На всю свою жизнь я сохранила трепетное отношение к лирической напевной русской песне. Аннушка, так называли меня подружки-одноклассницы, училась я в Ершовской школе колхозной молодежи. В городские школы в то время деревенских детей не брали. Затем закончила Сарапульское педучилище и почти год проработала учительницей в глухой деревушке Киясовского района. За 2 недели до начала войны вышла замуж. Наше семейное счастье оборвала фашистская нечисть, и долгие годы меня и мужа Максима связывали треугольники фронтовых писем. Анна Жижина, рядовая красы армии, такой я была с начала 43-го года и до конца войны. Ранним январским утром принесли мне повестку с приказом явиться через день в военкомат с походной котомкой. Плакали подружки, провожая меня на фронт, а я как-то и не очень переживал. Надо, значит надо. В эти же дни на передовую отправили моего отца. Думала и надеялась, что еще свидимся, а нет. Война забрала его, оставив меня навеки сиротой. В Сарапуле нас, девушек, после прохождения медицинской комиссии погрузили в товарный вагон и повезли в Москву. 10 дней и ночей ехали мы в холодном вагоне, пропуская вперед военные эшелоны. В Москве распределили в разные части. Многих девчонок отправили на передовую, а меня определили в бригаду противовоздушной обороны столицы. Видимо, учли при этом мое образование, тому, как нелегко было управлять сложной зенитной техникой. Надо сказать, что премудрости военной науки давались мне очень легко. Даже неловко порой было, что каждый день перед строем командир объявлял мне благодарность за успехи в учебе. Страшно было? Нет, нисколько не боялась. В то время линия фронта находилась уже далеко от Москвы. К нашим позициям обороны лишь иногда долетали вражеские бомбардировщики. Но мы четко несли службу, так что для немецких летчиков такие полеты были последними в их жизни. Трудно было? Конечно же, нелегко, как и всем тогда, ведь мы, женщины, наравне с мужчинами несли службу, поблажки нам не позволялись. А минуты душевной боли выручала песня. Пели мы любые песни, и военные, и лирические. Одним словом, молодость, она и есть молодость. Забылись горькие и нерадостные дни, вспоминая сегодня только счастливые и добрые, и веселые, удачные события. А самым радостным днем для нас, солдат, был День Победы, ведь он вернул нас к мирной жизни. И вы знаете, несмотря на то, что передо мной сидела старенькая женщина маленького роста, сгорбленная от тяжелой работы и прожитых лет, я представляла ее отважной, красивой, молодой, здоровой и сильной девушкой. И сила Анны Дмитриевны в том, что во все времена и в любую житейскую непогоду хранила она и сейчас оберегает в памяти ту свою девичью весну. Красная река, 30 марта 2000 года.